Всім привіт, народ! З вами Карлсон. Кратос. Ми продовжуємо проходження God. of War. Зупинилися ми на тому, що дісталися локації, де будемо зараз проводити сутичку з Тором. Що з цього вийде, я, звісно, гадки навіть не маю, але я думаю, буде щось цікаве. Тому заздалегідь цим вподобаєчку, підписуємося на канал, а ми з вами будемо продовжувати. Ну що ж, кратос, пішли. Скоріше, брат. Добудемо кусок ліса і уйдемо, поки вони не замітили. Ну вот и сын, сдавайся. Этого требует все отец. Нет. А -а -а. Хорошо. Я сам разберусь, сын. Иди. И далеко ли ты собрался? О нет, брат. У этого уродца есть лук. Что же нам теперь делать? <говорит> Получатый копняки, хлопчики! Стой! <говорит> <говорит> А я подивлюсь, як ты будешь казати, когда я тебе страху надлюсь. ⁇ -мо ⁇ Не вижу! Встань <таспел> за мной, сын. Зачем мы вам? Что нужно Одину? Не знаю. Плевай. Иди сюда, выродок. Хватит за папки, штаны цепляться. Заткнись, сам ты выродок! Опечертила. ты чертила? <решивание> как ты только еще не притащил, что он тебе еле держит лук. Сказал, заткнись! Успокойся, сын. <решивание> До свидания, дети! таскает тебя с зап... собой. Заткнись! Перестань, соберись! <связь> Рожу тебе порезала, чтоб похож был. Не смей так говорить! Не смей так говорить о мамочке. <связь> Не слушай его. Он хочет тебя разозлить. Идиот! Сыны Тора уничтожат вас. Сыны Тора могут попробовать. Голова! Извини, я перегнул палку, да? <связь> До свидания, дети Тора.

что редкой шлюхой красный глаз. Я тебя убью! Атрей, держи себя в руках! А! <umba> well <goldfishema> Entonces, как ты? Ты даже не представляешь! Ах ты мерзавец! Я из первого! тебя там! Болезнь. Лихорадка вернулась. Нет! Нет! Сын! Кашель, кровь. Мальчик болен, надо к Фрейе. Нет! Тише. Нормально. Молодец, пацан. Mm. Да нормально все. Ну, сказать, что я враженный, это... Це... Ничего не сказать, Но, слава богу, это це... Відбулося з однієї спроби, а не з десяти. Замерше полум'я круто. Тим на ще. Літер сплов. Пожалуй, им мы вырежем путевую руну, которая пропустит тебя в Йотуньей. Мы вообще теперь можем открыть все запертые магии двери, что нам попадались. Кто что за поворотом? В эту дверь можно пройти, ведь есть резец. Эй, а ну я же нашел место. Но... Убил Магни. Это точно. Он же бог. А отец убил его. Один из младших асов. Но да. А его отец Тор. Тор не младший. Совсем не младший. В Асгарде будут очень недовольны. Я защищался только и всего. Я не боюсь осуждения. Бояться стоило бы не осуждения, но мести. Разве можно убить бога? Атрей, Атрей. Ти ще стільки всього не знаєш. Цікаво, в який момент Кратос захоче все ж таки сказати Атрею, що він все ж таки теж бог. Ви вже добрались до склада Фафніра. Стой, мы тут уже были, но как вернуться? Эй, hey, Синдри, ты знаком с Миром? <на> Если ты об оторванной голове, которая мне подмигивает, держи ее подальше. Это не гигиенично. Ах, как это мило. Я тоже рад тебя видеть. Урод. <гум> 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 Я помню, что они обожают один одного. Так, як по. Як повернутися, кажете, да? Ну я типу бачу як. Як... так само як і прийшли. Але дивіться, зараз знову якась херня тут буде. Парень зовсім не здоров. Нічого. Якщо так, не відставай. Хорошо. Это справа. Эй! Я понял! Магний вовсе не воскрес! А вот это интересно. Все знают, что УАСов свой путь в Вальхалу. Без Валькирий, без ворот Хельхейма, может это имеет значение. Обожнюю пасхалки в этой А малый уже бежим, бежим, побегли. Я не дам тебе ты, напевно. Або продам твою душу за бойцы. Мы снова у руки великана. Что... Что тут было? Рыбаки доставляли улов в гавань и с помощью этого устройства отправляли часть прямиком на кухню Ярла, а остальное продавали. Под большим пальцем выход. Ищи путь туда. На другой стороне есть путь к выходу. Движется. Может быть, доберемся туда? Возможно, доберемся. Но мне больше интересно, может я сюда залізти. Не могу. А яким чином тоді тебе сюди підняти? А. Давай, не плюся. Все будет нормально. Не паникуй. Если не помиляюсь, ты просто смертельно борой. Вот и все. Куда? Не, я, назад. Ладонью почти на месте. Так, я помню таюсь, мисс. Мы с тобой лазали по мертвому великану. Катались на огромном молоте. Дрались с плохими богами. Что бы сказал мама? Что ты прошел большой путь. Спасибо. Мама бы сказала, что она вахере. Ну, зараз так. Не поспешаю. Так что теперь куда-то отвести мальчика к Фрейе? Нет. Мне уже лучше, только немного отдышусь. Куда мы теперь? Раз мы добыли великанский резец, надо узнать путевую руну Йотунхейма, вырезать ее на тех вратах на вершине горы и открыть путь в страну великанов. Ты не знаешь? Увы, нет. Но змей упоминал, что великаны доверили секрет этой руны Тюру. Тюр же мертв. Да, его тайная сокровищница совсем рядом. Двери туда внизу, под храмом. Они много лет были скрыты водой, пока наш приятель змей не пошевелился. Там мы наверняка найдем знаменитую черную руку. Можем еще тут поисследовать. Резец у нас, сокровищницы никуда не денется. Чего лодки простаивают? Подумаем. В тот раз в лодке ты начал рассказывать историю. Ты говорил про долгую войну. Прежде асы легко побеждали всех, но ваны оказались достойными соперниками и нанесли им огромный урон. Обе стороны несли огромные потери. И для многих из нас война перестала быть забавой, а превратилась в утомительное смертоубийство. Согласен, брат? <связано> Именно. Вот-вот, дело зашло слишком далеко, и мудрейший советник Одина решил найти другой, более разумный путь. Хотел убедить богов прийти к миру. Уговоры дались трудно, но, наконец, Один решил взять в жены одну богиню из года Ванов, славную не только тем, что она хороша собой и плодовита, но еще следующей в магии Иванов, которую Один давно мечтал постичь. Фрея вышла за Одина? Зачем это ей? И она пошла на эту жертву, чтобы защитить свой народ. Воистину, Фрейя достойна лучшей участи, но история, конечно, не так проста. Так, теперь мы знаем, еще Фрейя была заместитель замком Ну, сейчас его, что нам отсего? Ляп. Давай далее. Ну, не понял. тюра ну Еще одна из этих штук. это тюр но не хватает фрагмента стой я думал что тюр бог а не великан да но его все любили и великаны тоже кроме меня лишь ему досталось от них в дар особое зрение а обо мне великаны не сделали триптиха а они тебе потребы Давай. Знаешь, иди сюда. Я научу тебя читать. В этом нет нужды. Ты меня столько мучил. Да и я тебя чему-то научу. Атрей. Давай. Говорить ты умеешь. Научиться читать не так сложно. Я умею читать, сын. На другом языке. Так ты уже на полпути. В общем, руны изображают разные вещи. Богов, животных, Стой! Что, слишком быстро? Прости. Молчи. Да. Запах чуешь. Да, чую. Пахнет. Дождем. Ты все испортил! Я заслужил этот молот а теперь все решат, что я получил его, потому что магнит нет. Меня засмеют. Но если я убью тебя, смеяться не будут. Нет! Трума! Ты тупой. Это у тебя папаша? Или ты в мамку пошел? Она была тупой, да? Заткнись! Ты ничего не знаешь о моей маме. Это верно. Но зато я буду знать все о тебе. Ты станешь моим новым братом, как только я убью твоего отца. Хватит! Ой, кажется я его сломал. Брат, мальчик! А Скорее неси его к Фрей, иначе никак. Вот тут ведь бывает, вот станем часом. Що за мільйон екшена на екшені? Куда? Куда мені? Так, човен бачу. Щоб я ще згадав, куди їхати до Фреї, В взагалі було б шикарно. недалеко. Але ця погода мені теж не подобається. Давай, давай, давай. Треба швидко дістатися до треї. Якщо я правильно зрозумів, по тому що побачив, то у малого є така ж здібність, як у кратоса у... типу Накиплючий яри. Особенно після того, як ти стал убивати його родину. Лес Фрей для него закрыт, туда нам и надо. А если кто и может исцелить мальчика, так это она. Что с ним происходит? Я видел подобные у смертных. Смятение разума может выражаться в болезни тела. Боги такому не подвержены, но Бог, считающий себя смертным, шутка представить. Почти на месте. Так от продовжимо. Скоріше за все, малий так само може, як і Кратос, вмикати типу, поді... здібність ярості в себе, типу, більше сили мати і так далі. Ну, якщо я правильно зрозумів це. А ще з тим розрахунком, що, здається, мати в нього була людиною, а Кратос Бог, то якісь гени могли перейти до малого. Ну это если я правильно все понимаю. Що Кратос переймається через малого. Все ж таки, як-ніяк, це його син. І типу. Жар усилився. Його трясе. Плохо дело. Кратос, а може побігли трошки. Чи ні? Ну там хоча б трошки пробігтися. Фрея! Открывай! Нам нужна помощь! Женщина, ти слышишь? Это срочно! Я все еще богиня, поди прочь! Мальчик заболел! Фрейя! Он болен. Идем. Это необычная болезнь. Истинная природа мальчика, твоя истинная природа борется с ним. Так это из-за меня. Ты поможешь? Конечно. Только за лекарством тебе придется пойти в Хельхейм. Нужно сердце хранителя, который защищает мост проклятых. Хель. Мир мертвых. Знаешь такой? Этот нет. Это страна неизбывной стужи. Огонь там не горит, и ни одно заклинание всех Девяти миров не сможет зажечь там пламя. А мертвецы, твой топор не причинит им вреда. Нужно другое оружие. Тогда я вернусь домой. И откопаю прошлое, которое поклялся забыть. Кем ты был раньше, не важно. Этот мальчик не прошлое, он твой сын и ему нужен отец. Эта руна откроет проход в Хельхейм. Когда будешь там, ни при каких обстоятельствах не переходи по мосту проклятых. Пути назад нет. Ты понял? Сын. Эмили, поспеши. В саду тропа ведет к моей лодке. Бери ее. Возвращайся домой. Раскопай свое прошлое. Делай, что должен, но принеси сердце хранителя моста и твой сын может выжить. Иди. Фрейя. Тогда, в прошлый раз, я был... Нет. Ты не должен доверять словам богини. Можешь не извиняться. Уж точно не передо мной. Я позабочусь о нем. Даю слово матері. Хто не знав, то Бальдар це її син, якщо. Що. Це такий маленький спойлер вам. Що ж, друзі, це була дуже насичена серія. Я так розумію, в наступній серії ми побачимо ті самі клинки Кратоса, якими він завжди дрався. А на цьому я буду завершити дану серію. Дуже цікаву серію на сам перед. Всім, кому понравилось, ти цим вподобаєчку. Підписуємося на канал. Всім удачі, всім папа.